сон. Воплотится мечта и свершится наша встреча в момент торжества. Я парю белокрылую птицу, ощущаю ваш взгляд, гибкий стан. Затихает мелодия вальса, и, сдержав сожаление крик, я прошу вас со мной остаться, чтоб продлить сновидение на миг, чтоб в сиянии глаз затеряться. Ну давай еще кому-нибудь. Замкнулся круг и стал предельно тесен. Поверьте мне, поверь мне, друг, без встреч нам не прожить. Под лиры звук сложилось много песен, душевных мук, что будут вечно жить. Давайте петь о жизни светлом миге и о душе земли, родящей вновь, чтоб нам успеть в своей крылатой книге запечатлеть парящую любовь. Мужчина я, и этим очень горд. Я муж, отец, защитник, рыцарь, воин. Один из легионов и когорт, в которых быть с рождения достоин. Я щит и меч, я кремень и булат. Во мне кипит котел войны и битвы. Я огонь и дух, я инок и солдат. Душа клинка, мелодия молитвы. Я страны покорял и города. Я резал кораблями океаны. Я был готов к погибели всегда. Все ради той прекрасной и желанной. Я брал вершины. Сам девятый вал бессилен был в баталиях со мною. Я строил, созидал и открывал. Робел и усмирялся пред женою. Мужчина я, и этим я горжусь. Хотя уже давно не без причины, чураюсь и болезненно стыжусь той маски, что примерили мужчины. Я синь, мажор, барыга и игрок. Без принципов, без страха, без упрека. Мне имя алчность, с отчеством порок. Не модно быть мужчиной без порока. Быть мужественным — смертная тоска. Ответственным — смертельная обида. Любая цель желанна и близка, когда она с намеком на либидо. Любая дрожь истлеет в табаке. Любая боль в бутылке растворится. Я не обременен, я налегке. Я при деньгах, мне пофиг ваши лица. Штрихи к портрету четки, но кривы. Я циник, подошедший к перепутью. Мужчина я, поэтому, увы, горжусь одним названием, но не сутью. Перед вами выступал поэт Вадим Дубинец. А сейчас слово предоставляется Юлии Зайцевой. Я больше не хочу писать над львом. Я больше не хочу писать над сад. У бабушки заплодоносил сад, и яблони похвастались наливом. Мне через месяц 8. Сталинград уже спасен контуженным рукой, и по утрам с соседнего района он шаркал и позвякивал клюкой, меняя папиросы на талоны. Я больше не хочу писать про боль, когда от боли выдумано средство. Есть боль, неизлечимая из детства. Для стального создан китарол. У бабушки накрыт успенский стол, пол улицы заходит по-соседски, и пьяный дед во кузнице завел. Вцепляясь крепко в бабушкин подол, я так боюсь, что ожил Джельсамина. Мне скоро 6, и я еще любима. Я о России не хочу писать, я ничего не знаю о России. Я помню одноместную кровать с матрасом белым, одеялом синим, и тумбочку с початым анальгином, и бабушке не имется умирать. И если что похоже на Россию, моя неунывающая мать, ее неиссякаемая сила. Спасибо. С праздником, дорогие друзья! Привет из Гаврилов Яма!